Добрый вечер. В эфире Prime на телеканале АТР. Это время, когда мы обсуждаем наиболее важные для Крыма, Украины и всего человечества темы и беседуем с наиболее интересными, знающими людьми, с людьми, которым, как я выражаюсь, есть что сказать. Сегодня у нас совершенно невероятный гость, который 100 лет ждал. Вот. И не то, чтобы он не хотел приходить, но как-то не складывалось. Вот. И сегодня дождался. И так сегодня будет очень откровенный, очень хороший, я уверен, разговор с замечательным человеком, Владимиром Жемчуговым. Человеком, который пожертвовал ради своей страны всем, чем мог пожертвовать. Вот. Герой Украины. Здравствуй, Володь. Доброго дня. У нас тут не очень хорошие новости. Я только единственное призываю наших людей в Крыму не унывать, не вешать носа и не думать, что происходит что-то непоправимое. Да, через 2 часа 40 минут те, кто смотрит по спутнику телеканала ТР, вместо него увидят черный квадрат. Такой привет от заботливых чиновников, которые... Даже не хочу ничего характеризовывать. Я все-таки надеюсь, что где-то в глубине души у кого-нибудь в правительстве что-то пробудется, и они вспомнят, что есть такой коренной народ Украины, крымские татары, что есть телеканал, единственный в мире, который они цинично, многие, некоторые из них называют коммерческим, то есть то, что мы с вами смотрим сейчас, это обыски. Вот только что смотрели рассказ человека, которого пытали. Это коммерция, оказывается. Мы занимаемся прибыльным бизнесом, вот, по мнению некоторых чиновников. Ну, наверное, в представлении некоторых людей все вокруг бизнеса. Вот. Но это не так, как вы знаете. Мы говорим о боли, о страданиях, о репрессиях, и мы продолжим говорить, что бы с нами ни делали. Мы никогда не сдадимся, вообще даже об этом не думайте. Мы будем искать возможность, мы будем разговаривать с властями, убеждать, что нужно все переделать по-другому, что все-таки трансляция на Крым – это приоритет. Будем искать другие формы нашей поддержки. Вот призываем вас присоединяться к Патреону, телеканалу АТР, вносить свой вклад посильный с разных стран мира, где вы нас смотрите. Вот просто теперь не на спутнике, вот, а в YouTube, на нашем сайте. Мы там сделали кое-что, чтобы его сложнее было блокировать. Вот, и так далее. И на разных платформах, где вы нас найдете. Мы не прекращаем вещание, мы продолжаем работать так, как работали, и обязательно лучшие времена настанут, и этот морок, безусловно, пройдет, как и морок оккупации, так и морок равнодушия. Вот. Так было уже в истории, и если мы вспомним истории разных народов изгоев, которых преследовали в период до войн больших, в процессе больших войн, которых не обращали внимания, я не буду называть ничего, все понимаете, то в принципе равнодушных было больше всего на самом деле. Вот. Но удивительно, конечно, что это происходит в нашей собственной стране. Но я думаю, что это тоже пройдет. Я надеюсь на здравый смысл и на, не знаю, какое-то чувство, на сердце, что ли. Я не знаю, может, я дурак, конечно. Ну, продолжим. Вот Владимир Жемчугов, человек, которого тоже, наверное, кто-то назовет сумасшедшим. Вот. Человек, который жил в Грузии, делал там бизнес, все было хорошо. И с какого года, Володя, в Грузии? Я приехал в 2007 году. И даже не думали уезжать, а там думали жить? Ну, как, в принципе, была у меня уже в 2014-м, у меня вообще были планы на 2014 Не, я год. вообще даже без революции. Да, я в 2007 году приехал в Грузию, открыл фирму, там успешно работал. В 2011 году я вошел в десятку самых успешных предпринимателей украинцев в Грузии. Меня даже Саакашвили хотел к ордену там представить. Была такая Вера Кабалия, министр экономики. Когда увидела в списке русскую фамилию, она просто меня вычеркнула. Она, наверное, не подумала, что вы украинец. Да, она не подумала. А знаете, почему нет? В принципе, я ее заочно хоть знаю, это такая странная течение обстоятельств, потому что Вера в свое время была автором нескольких колонок политических, таких демократических, антироссийских в газете, где я когда-то работал. Потом уехал в Казахстан, по-моему, вот, и я ее лично не видел, но общался. Я не думаю, что она, наверное, подумала, что в русский просто. Она такая, да. Ну, возможно. Я в 2012 году продал там бизнес, еще какое-то время меня просили там помочь, я помогал некоторым предпринимателям. И у меня был план в 2014 году вернуться
в Украину. В 2013 году мы с супругой ездили уже по Украине, ну, приезжали раз там в 2 месяца, в 3 месяца, искали место, куда переехать. После Кавказа, понимаете, что такое Донбасс? Это, ну, это вообще невозможно было сравнить. Горы, зелень, леса, море. Ну, мы искали место, мы ездили и в Карпаты, и в Днепр, и в Киев, и в Крым. И мы решили в 2014 году переезжать в Севастополь. И у нас там друзья, родственники, ну, кумовья. И мы решили все. В 2014 году мы едем в Севастополь, покупаем дом и там живем. Но сначала началась революция, потом захватили Крым. И все планы рухнули. А мысли остаться в Грузии? Вы знаете, после пережитой войны 2008 года, после того, что вот я, ну, после тех встреч я был во всех тех местах, Абхазия, Южная Осетия, Нагорный Карабах, я объехал все эти места, и везде ненавидели русских. Ну, я ездил как предприниматель, но на Кавказе тебя воспринимают, я говорю, что я гражданин Украины, но на Кавказе такой обычай. Скажи, как зовут тебя, кто твой отец, тот и ты. То есть меня все равно все воспринимали русские. Да, коммерческие договора, но всегда после них и шли в ресторан, там начиналось бытовые беседы, и там уже как бы я понимал, что везде кавказцы, вот я был поражен, они помнят в 5-м поколении, даже в 10-м поколении некоторые помнят, как их убили какие-то русские. Или это были русские там 1855 года, или были русские там 1922 года, или ну, какие-то русские, или 2008 года, или 2091, 93 года. В 89 году события в Тбилиси. Да, то есть какие-то русские были всегда виновны в смерти их родных. И мне было как бы очень неприятно, ну, в душе так, понимаете. Просто из-за фамилии, да? Да, из-за фамилии. Мне, конечно, никто не делал каких-то личных там обвинений, меня ни в чем не обвинял, но как бы так вот всегда говорили. А когда я пережил войну 2008 года в Грузии и увидел то, что делали русские, мне тогда вот действительно мне стало стыдно, что я русский. Вот вы не поверите. Вы русский этнический, да? Ну да, мой отец русский, с Волги, приехал, это же были 60-е годы, из колхозов бежали, молодежь бежала, паспортов же не давали, был же рабовладельческий коммунистический строй. Чтобы куда-то убежать, чтобы, ну, продуктов не хватало, отец говорит, что бежали на Донбасс, но где шахту строили на заработки, давали хорошие зарплаты, были всегда продукты в магазинах, и отец, вот и мама моя из Беларуси, они как молодежь все бежали от коммунистического этого рабовладельческого строя на эти стройки, чтобы, ну, как-то выжить. Ну да, кто на БАМ бежал, я помню, у меня одноклассница с родителями уехала в учебном начальной школе. Ну, я когда вот молодежи объясняю, молодежь, я часто с ними разговариваю, они не понимают, что такое было Донбасс, что такое Целина, что такое БАМ. Да. А почему вы во Францию не поехали, или в Германию, или в Америку? А что мешало? Взял билет и полетел. Я объясняю, что были такие искусственно созданные экономически привлекательные зоны, БАМ, Целина, Донбасс, где всегда в магазинах была колбаса, сгущенка, где... Ну, и пломбир был вкусный, да. По 20 копеек один, но по 20 копеек. Все это было, и туда вот бежала молодежь. А называлась это коммунистическая стройка, комсомольская стройка. Там такое. Стройки века. Да, да. Последнюю, кстати, стройку просто вообще ни к селу, ни к городу вспомнил. Я был когда-то в командировке в 90 каком-то году. Газопровод последний, оттуда уходили последние средства КСМ, был 85-й год, по-моему, уходили 86-й. Туда отправляли последний строительный отряд комсомольский. Естественно, все они оказались украинцы практически. И я слышал украинские песни там вот просто в Тюменской области. Они строили вот этот газопровод. Тоже люди, вот так, люди с Украины туда поехали, а вы, вот ваши родители так поехали. И вообще Советский Союз, конечно, был уникальным селекционером. Я же про судьбу нашего народа молчу, как мы где и были, и что с нами все произошло. Я хотел вот про что спросить. В Грузии мы еще, кстати, вернемся в другом смысле. Вот вы все-таки сначала об этом спрошу. А как так получилось, вот на ваш взгляд, Володь, что вы говорите, что они так помнят все, что не прощают? И вдруг Грузия нынешняя, пророссийское правительство. Слово «война» табуировано во власти. Оккупация не упоминает. Я с ужасом на это смотрю, на все. И думаю,
Неужели забыли? Или что произошло? Русские, желанные гости. Вот, может, надо было просто подождать и на фамилию вообще ни на кто внимания не обращал. Просто русского чуть не на улице уже ловит. Заходи, мы тебе споем, там, нальем и так далее, и так далее. Что случилось? Где сломалось? Я объясню вам. Понимаете, Кавказ — это очень многонациональное общество. На всем Кавказе были две привилегированные нации. Это грузины, на втором месте армяне. Да, грузины немножко по-другому. Грузин Сталин создал для них благоприятные очень условия. Грузия жила очень богато в советские времена. Там просто был, не знаю, какой-то развитой коммунизм. Ну и чуть-чуть капитализм, как вы рассказывали, вроде там и бизнес был какой-то. Да, то есть, чтобы вы понимали, Сталин это сделал одно, а второе, я был такой третий секретарь Георгадзе. Я ему говорю, что вы ему памятник не поставил? Он просто закачивал, он был и при Хрущеве, и при Брежневе. Он при Брежневе был номинальным главой государства. Верховный Совет, он же Георгадзе был, по-моему. Он просто закачивал туда сумасшедшие деньги. Эти деньги просто, знаете, на грузинском тоже так оно звучит. Мы просто деребанили деньги, и все жили очень хорошо. Чтобы вы понимали, нормально было в советское время. Начальники имели по 3 трудовые книжки, на 3 предприятиях получали зарплату. То есть все решалось, все жили очень богато. И этим их русские коммунисты подкупили. То есть они как бы простили им все. 22-й год простили им, расстрел 53-го года простили. За вот эту сладкую жизнь при Брежневе. Но потом, что произошло? Начался 89-й год, разделение, 91-й год началась война за Абхазию, за Южно-Осетинский регион. И в Грузии стали очень просто бедно жить. Понимаете, это я просто вот сколько людьми беседовал, это вот как у наркомана, какой-то, знаете, ломка. Вот они жили очень хорошо, и вдруг произошло, и они просто, едва не хуже всех жили в СССР. Там же вырубали деревья, чтобы просто книгами топили. За хлебом стояли всю ночь, чтобы купить буханку хлеба для из кормовой пшеницы сделанной. То есть это было очень тяжелые времена. И сейчас вот прошла война 2008 года, они очень ненавидели русских. Саакашвили создал информационную программу очень хорошую. В информационной войне Саакашвили выиграл в Грузии в 2008 году. Мы в 2014 году проиграли информационную войну в Украине. А Саакашвили в 2008-2009 году выиграл информационную войну в Грузии. Народ поддержал его очень сильно. Но Саакашвили ушел, и пришел новый президент Иванишвили, пророссийский бизнесмен с грузинскими корнями, и он нашел подход к грузинам. То есть он начал заводить, популистский, скорее всего. Он начал заводить российский бизнес. То есть, чтобы вы понимали, открыл границу, опять хлынуло вино, грузинское вино, пиво, лимонад. Володь, а разве не Саакашвили, вот была ошибка, когда он сказал, приезжайте без виз, вы нас не пускаете? Я помню, просто вином встречали прямо в аэропорту. Паспортный контроль, да, вино, бутылку давали. Да. Но лишь Россия поставила экономическое эмбарго. Когда сменился президент... они отменили, не Грузия. Россия отменила экономическое эмбарго, и опять испортилось грузинское вино. Почему? Потому что его начали покупать просто с неимоверными количествами в Россию. Естественно, погнали за объемом, за валом, и грузинское вино испортилось. Коньяк. Вино из винных материалов стали делать, просто столько нет винограда. Есть такое, да. Там физически нельзя столько вырастить винограда. И хлынули российские туристы, потому что остался вот этот, знаете, мимино, вот эта вся... кино грузинское, да. И, чтобы вы понимали, вот у меня в Боржоме есть там друзья, у них, для примера вам скажу, сын их не работал, возил по Боржомскому ущелью на машине российских туристов. Он в месяц зарабатывал водителям $1000, вот чисто на руки. Таких денег просто, это просто возят туристов. Это, наверное, сейчас много даже. Сейчас уже меньше. Я вот вернулся месяц назад, 1,5 месяца вернулся из Тбилиси. Я был там тоже 10 дней. Мне остался там дом, винный погреб. Приглашайте. Приглашаю. И я вот был в Боржоме тоже, проехал туда, посмотрел. Туристы есть российские, но меньше. Зима сейчас.
пока пандемия, но все равно не ездят туда, все равно ездят. И вот этим они подкупили грузинов. Грузины закрыли глаза на вот эту вот обиду. Деньги сделали свое пагубное дело. Да. Скажите, ну, вы сказали, недавно были в Грузии. Ваша версия того, что происходит с Саакашвили? Вот я думаю, украинцам будет интересно, потому что не каждый украинец имеет и такой бэкграунд грузинский тоже. Вот что с Саакашвили произошло? Понимаете, ну, к сожалению, это очень большая проблема. На сегодняшний день в Грузии есть две политические силы, ну, реальные, которые могут добиться власти. Это партия Саакашвили и партия вот эта пророссийского бизнесмена Иванишвили. Мечта. Да, но, к сожалению, мы знаем, что Иванишвили это пророссийская партия. С приходом Иванишвили пророссийский бизнес вернулся в Грузию, они все скупают там, завоевывают рынки, подкупают политиков. Ну, как везде, в России действует такими же методами. Но партия Иванишвили, Саакашвили, ну, конечно, у нее есть очень плохая черта. Понимаете, я называю, кто такой Саакашвили? Саакашвили это такой демократический Сталин. Так. Это демократический Сталин. То есть он Сталин-демократ. Ну, как вам? Я просто пример вам приведу. Значит, вот... Когда Саакашвили начал там поднимать бизнес, грузинов очень было тяжело заставить что-то создавать. То есть грузины, да, любят отдыхать, там, торговать, но что-то производством заниматься было очень тяжело их заставить. И вот пример такой. Саакашвили, налоговая очень жестко работала, они собирали полностью всю информацию. В Грузии при Саакашвили не надо, чтобы получить прослушивание телефона там, или слежку, не надо было получать никакого решения суда. Все это решалось в срочном режиме. Никакой не было там, свободы в таком плане свобод. Все было полностью гестапо в таком плане. Ну, вы такими словами. Ну, я сейчас расскажу. То есть Саакашвили, допустим, докладывает, что вот есть там на рынке мебелью торгуют там, или продуктами вот такие-то предприниматели, они очень хорошо поднялись там, купили там себе дома, сыну там машины, квартиры, там ездят за границу. Он говорит, приглашайте ко мне их на разговор. И вот он кого-то там приглашает, к нему бизнесмен, он говорит, что я знаю, что вот у тебя хорошо получается с бизнесом, но надо, для Грузии надо, чтобы вот ты поехал там на лыжном курорте Бакуряне, там где-то там на повороте поставил кафешку для туристов, и поехал там в Зугдиди, там вот старый разрушенный заводик по производству чая восстановил, начал производить чай. Он говорит, да не надо, это я не хочу этим заниматься, вот у меня хорошо получается, я настаиваю, чтобы ты вот это для Грузии надо, займись этим. Говорит, извините, я это делать не буду. Ну, я тебе даю день подумать и потом дашь ответ. Он уходит, через день ему звонят и говорят, что вы приняли решение? Нет, я ответил, что я не буду этим заниматься. На следующий день к нему приходит налоговая инспекция и просто пишет $1 миллион штраф. И это невозможно нигде оспорить. И он понимает, что все, уже арестовывают квартиру, машины, все, его бизнес арестовывают, конфисковывают. Он прибегает к Саакашвили еще через день и говорит, я в Зугдиди построю 2 чайных заводика, и там Бакуряне сделал 3 кафешки. Все. Вот так Саакашвили делал. Так правильно он делал или нет? Правильно он делал или нет? Ну, вы знаете, когда я рассказал это немцам, они были очень в шоке. Ну, в принципе, ну как вот сказать, вот за это грузины, в принципе, его простили, обычные грузины. Ему переизбрали на 2-й срок же, что да, но все равно грузины гордый такой народ, маленький, но гордый народ. И вот когда вскрылось вот это вот то, что он делал, как он сажал предпринимателей в тюрьму, которые не соглашались, как их потом пытали там, заставляли. То есть вот это тоже было? Ну, после издевательства человека привозили вечером в Банк Грузии, прошу прощения, в ТБС, и он там подписывал, там, что он берет кредит какой-то, эти деньги куда-то уходили, непонятно. Ну, то есть грабил предпринимателей, вымогал деньги, то есть заставлял их силой, ну, физической силой, унижениями, там, делать какие-то программы государственные. Но вот это грузины ему не простили. Да, интересно. Я просто слышал такую версию, ну, правда, от сторонников Михаила Саакашвили, что, понимаете, ну, вот посмотрели, в принципе, то, что вы сказали, что Советский Союз развратил
Люди не хотели работать, как бы, потом это беднота, безнадега, оккупация и так далее. Значит, и вот Саакашвили другого способа заставить народ работать просто не было, как мне говорили. Искоренить коррупцию, то есть вот такими методами, то есть они этому в плюс ставили, но в итоге все-таки нет. Да, в итоге все-таки... Понимаете, можно было это делать до, ну да, вот какой-то период, но потом Саакашвили пошел во вкус, как все говорят. Он вошел во вкус, и все его там команда вошла во вкус. То есть, и они уже, когда, вот чтобы объяснить вам, грузины любят монополии. То есть, вот, ну это, понимаете, отдельная передача, я мог вам рассказать. То есть, я послушал ситуацию, вам расскажу, что такое грузинское чудо. Значит, это рассказал мне человек, который был на этом совещании. Когда революция РОС победила, Саакашвили собрал всю свою команду в кабинете и говорит, что вот как будем строить нашу страну. Не американцы нам дают деньги, мы платим всем зарплату, полицейским минимальную, там, чиновникам минимальную зарплату, то есть нормально там 300-350 долларов, тогда это были очень хорошие деньги в Грузии. Все остальные вы получаете там по 2, по 3, по 5 тысяч долларов, и мы строим страну. В результате его члены команды, то есть министры там и ну, ключевые чиновники сказали, прямо ему сказали: Миша, ты что, идиот? Мы с тобой делали революцию, мы рисковали своей жизнью, своей свободой, меняли власть, мы нарушали, нас могли просто арестовать всех, посадить в тюрьму или просто расстрелять там где-то, никто бы нас не нашел. И мы рисковали жизнью, чтобы ты мне дал министру 5 тысяч долларов зарплаты. Это что, идиот? Миша тогда принял мудрое решение. Ну, скорее всего, подсказал ему это ну, кто-то другой. Он говорит: хорошо. Мирабишвили, министр МВД. Был такой. Твой брат завтра идет в налоговую, открывает фирму, и все мясо, которое завозится в Грузию, завозится только твоим братом. Больше никто не может завозить. Нино Буджанадзе. Завтра твой брат идет в налоговую, регистрирует фирму, и вся мука, которая завозится в Грузию, все заводит только... Ну, это такой косвенный доход. Вы не берете никаких взяток, не устраиваете какую-то параллель, там, вертикаль там, по своих чиновники, чтобы вам там передавали, собирали взятки и передавали. Вы ничего этого не делаете. Все ваши сотрудники живут на зарплату. Но ваша семья накормлена вот таким путем. И они вот так сломали эту вертикаль. Никто не брал взяток. Ну, начиная там, все равно как бы решали эти вопросы, ну, по-другому. И вот эта машина так поехала. Действительно, демократическая страна начала двигаться в правильном направлении. Коррупцию, взяточество побороли на низшем и среднем уровне. На высшем уровне, ну, как бы оно осталось вот в таком виде. И что произошло дальше? То есть, да, эта модель помогла вырваться Грузии. Рывок сделать. Но когда Грузия зажила, туда увидели, что там нормальный бизнес. Туда начали приходить международные корпорации. И когда они пришли туда со своими товарами, там были созданы монополии на товары. То есть, чтобы вы понимали, мясо, сахар, масло, мука, машины, газ, нефть, вот эти ключевые хлебные бизнесы были все поделены между министрами. И когда начали приходить и международные корпорации, им начали делать проблемы. То есть, они как бы приезжают на таможню, растамаживают свой товар, им говорят: ждите там, ждите. Все понятно. И в результате простой транспорта съедал маржу, и они банкротились. Ну, сделки эти... Володь, а вас это касалось? Вы же тоже иностранный бизнесмен. У меня был высокотехнологический бизнес, и грузины в высокотехнологическом бизнесе не могли ничего сделать. И поэтому мой бизнес был это упаковка для продуктов, ну, это жидких товаров, это боржоми, вода, пиво, лимонад. Я был поставщиком боржоми, кока-колы, пепси-колы. Ничего себе, это вот это все, что мы пили, вот это все... Я пришел, был турецкий рынок, я его сломал, и в 2011 году я стал монополистом не искусственным, а коммерческим путем. Я поборол турков и украинский, болгарский. Вот, ну, то есть вам лично Саакашвили ничего плохого не сделал? Нет, он не сделал плохое. Когда я продавал свой бизнес корпорациям крупным, пришли крупные корпорации в Грузию в 2011 году,
Я понял, что я не смогу конкурировать. Крупная такая корпорация «Ритал» международная. И мне предложили просто продать бизнес, или же меня съели. И я продал им бизнес. И такой был контракт, что я закрываю свою фирму, все контракты перевожу на эту новую фирму международную и помогаю им с продажами. В результате я закрыл свою фирму. Естественно, по закрытию в налоговую инспекцию надо сдать документы. И вот при Саакашвили я попал под эту раздачу, вот когда вот у всех крупных бизнесменов, Доили, да. И я вот попал под доильную эту машину. Значит, по грузинскому законодательству какая ситуация? Если приходит налоговая инспекция и находит у тебя подозрение, что ты не доплатил $50 тысяч, в долларах я скажу, налог, до решения вынесения акта, до решения суда тебя сразу приходят, арестовывают и садят в камеру, в СИЗО. Прекрасно. То есть вот тут это придумал Саакашвили. Вы там сидели? Вот мне сказали, что написали мне штраф $350 тысяч. И мне мягко объяснили, что все или ты платишь штраф, или то есть через неделю мы тебя посадим в СИЗО. Но я вынужден был, я знал, что я прав, и они воспользовались ошибкой юридической, когда после войны 2008 года Грузия вышла из СНГ, то они потеряли все права, все контракты, потеряли вот эту льготу, 10% пошлину, льготу, если у тебя и сертификат происхождения европейский. То есть, так как вроде как из СНГ вышли, Грузия надо... и расторгли все договора по СНГ между Украиной и Грузией. То есть у меня были товары из Украины, я был представителем нескольких украинских компаний, товары, которые шли из Украины не через Россию, а паромом из Украины на Турцию, и из Турции уже заезжали в Грузию, они покидали по пути путь по территории СНГ. То есть они теряли эту 10% льготу. И вот этим им насчитали на все машины, которые я получал с товаром, $350 тысяч. С помощью украинского посольства мне помогли доказать грузинской налоговой, что кроме договоров по СНГ, оказывается, в 1995 году был договор двухсторонний между Шеварднадзе еще и Украиной о одностороннем льготах по вот этому налогу. И так как думали, что все это забыли, а посольство наше это подняло, то есть вас спасли? Меня спасло украинское посольство. Но жить там больше особого желания нет. Вы знаете, я вам честно скажу, с грузинами хорошо отдыхать, веселиться, ездить, путешествовать, но с грузинами работать, очень сложно. Так, понятно. Я вот что хотел спросить, все-таки замыкая вопрос Грузии, Саакашвили, все-таки что в Украине делать сейчас в этой ситуации, в которую он попал? И какой именно? Он сидит в тюрьме. Саакашвили в тюрьме. Видите, он все продумал хитро. Он взял... Теперь он гражданин Украины. Мы должны за него заступаться, поддерживать его права гражданина Украины, владельца украинского паспорта. Что мы можем сделать? Вообще я вижу, как и президент, и глава офиса знают о проблемах Саакашвили, беспокоятся, выражают, пишут МИД заявления. То есть, в принципе, внимание уделяется. Хорошо. Вот хорошо, что уделяют внимание нашей власти. Вот. А там как решат, уже так решат. Мы переходим от темы Грузии. Хотя еще раз хочу спросить. Я так понимаю, что вы оказались под бомбежками в 2008 году, там, в Грузии. Да, и сейчас мы, когда стоим на пороге войны, вот можете рассказать, люди у нас многие не понимают, вот даже в Киеве разговаривают, говорят, да что тут такое, да что будет? Я говорю, вы понимаете, что русские любят бомбить? И любят стрелять ракетами, что вы русского солдата очень долго не увидите, даже если войну начнут. Потому что они будут просто крыть кварталами, выбирать и так далее. Вот каково оно под бомбежками? Расскажите нашим мирным жителям, которые не очень понимают вообще, что может произойти. Я помню август 2008 года, когда уже вся молодежь эвакуировалась из Тбилиси уже. И я жил в Аке, на улице Палиашвили. В моем подъезде осталась моя семья, семья пенсионеров напротив и семья пенсионеров там снизу. Каждое утро, все Тбилиси, кто остались, каждое утро в 5 утра все выходили на балкон и смотрели в небо. С
с 5 до 6 утра в этот промежуток прилетал российский бомбардировщик, он делал круг над Тбилиси. Тбилиси, ну, вдоль реки, на два ущелья. С одной стороны, на левом берегу стоят вышки гражданского аэропорта, с правой стороны военного аэропорта. И вот он делал круг вокруг Тбилиси и бомбил какую-то одну из вышек, выбирал. И это все видела, почти все Тбилиси все это видела. Знаете, это как бы такой взгляд, я... Тогда вот такое чувство в душе. Ты смотришь на большом расстоянии на этот российский бомбардировщик, как в глаза смерти. Там, то есть он летит как коршун и выбирает беззащитных жертв, в принципе, да, под собой. Да. Уже тогда ПВО было сломлено. Россия предупредила, что если вы еще собьете один наш самолет, мы начнем бомбить Тбилиси, мирные квартала, и ПВО полностью отключилось от защиты неба. И они прилетали, бомбили и улетали. Ну, я же попал под бомбежками в 2014 году, в августе 2014 года, когда в Красном Луче начались бои между Житомирской бригадой, которая пришла нас освобождать, Красный Луч, и зашла со стороны антрацита уже батальоны уже эти российских войск, там, как они называли себя, Рязанская десантная дивизия, там дагестанские батальоны, там из Чечни батальоны, и уже они, вот эти два поселка, которые были на окраине Красного Луча, Миусинск и Новопавловка, где стояла украинская армия, они накрывали ураганами, вот этими кассетными, ураган летит, это раскрывается, и кассеты разлетаются и накрывают кварталами конкретно полностью. Я все это видел и в 2014 году, в августе месяце. То есть никаких сомнений в то, что бомбить мирные кварталы, там, что вот это... У русского летчика мысли не будет. Никаких ни у летчиков, ни вот у водителей этих РСЗО, Град, Ураган, ничего этого, у них нет никаких барьеров психологических. Нет. Я это увидел сам. Вообще, конечно, я не знаю, каково это. Наверное, какую-то часть жизни вы себя чувствовали русским, так? Да, да. Сейчас даже подумать о том, что вы какой-то ассоциируете с Россией, вы герой Украины, человек, который ну, практически жизнь отдал, ну, готов был отдать жизнь за Украину. Вот, и такие тяжелые ранения и так далее. Ну, понятно, что вы сейчас, я думаю, себя украинцем считаете. Я считаю себя гражданином Украины, от родителей не отказываются. Нет, я, конечно, не призываю. Но я знаю украинскую мову, но я продолжаю общаться с теми людьми, которые находятся в Луганске и в Донецке. Я что-то делаю для этого, и только из-за этого я продолжаю разговаривать на русском языке, потому что, ну, чтобы меня просто хорошо там понимали. Кроме этого, я хочу, чтобы меня слышали и понимали в России. Вы знаете, за тот год, который я был в плену, я претерпел столько унижений. Мне там предрекали, что я сдохну под забором от голода, от болезни. Украина тебя бросит. Там вот это. И меня как-то тыкали по несколько раз в день, что я специально, только из-за этого я веду активно социальные сети свои, Инстаграм, показываю, что посмотрите, никто меня не бросил, и я сам не дурак, и жизнь не заканчивается, и я всегда очень много работал, и продолжаю работать, и все у меня хорошо. Все, это у ваших там, за своими там следите, ранеными, там, безрукими, безногими, которых вы бросили. А у нас в Украине все хорошо. Ну, вообще, ваша жизнь, Володя, она вообще невероятная какая-то. Ну, просто, я не знаю. У нас почему-то в Украине мало снимают фильмов про героев. Что-то все ищут где-то в истории в основном героев. Вот они. И истории такие, их просто сценарий такой не напишешь. Вот заходит, вот как так? Успешный бизнесмен все бросает и едет в Луганскую область. Я домой еду. Домой. Там жила моя мама. Там жили мои сестры, я там родился и вырос. Понимаете, вот я был в Чечне, я был в Дагестане. Я же вам говорю, от Чечни до
Карабаха, я объехал все там. Я везде там был и все это видел, и слышал, как проклинают русских солдат. И когда я в 2014 году, в апреле месяце на Пасху приехал маму проведать, и я увидел российских солдат у себя дома в Луганске, я понял, что я должен что-то сделать. Я не могу уже, все уже. Я ходил вокруг войны, война за мной, или я за мной. Она за вами, и все. наверное. И война уже пришла ко мне домой. Вот моя мама пережила Вторую мировую войну. И она, когда доходила домой, когда видела этих российских солдат, которые ходили по улицам с автоматами, да, они без опознавательных знаков, но в военной форме, с автоматами, этот БТР ездил по улице Новой. Она в шоке приходила, что Вова, опять война. Она помнит, как ей было, когда война была, 4 годика, но она помнит бомбежки, как они убегали за село, там в окопы выкопанные, и когда накрывали артиллерией, она помнит это все. Я не знаю, как она это помнит. И когда я пошел, я честно говорю, я не думал там идти за Украину, там не было таких у меня еще высоких каких-то взглядов. Я пошел за маму. Когда я увидел вот этот испуг в глазах мамы, я пошел за маму. Там были рядом мои друзья, были знакомые, которые были слабые, не могли постоять за себя. Там были мои сестры. И я пошел просто за них. Там же сначала появились военные, а потом же начались бандитизм, грабеж был неимоверный. То есть, чтобы вы понимали, днем вроде было все спокойно, а по ночам вот эти казачье, понаехавшие россияне, они по ночам приезжали, узнали, в каких подъездах кто живет там, состоятельный человек, не обязательно быть богатым, просто у тебя иномарка, просто у тебя там хорошая мебель, какие-то там сбережения, как они это узнавали, кто им это говорил. Они приходили по ночам, взламывали дверь, били, пытали людей всю ночь. Еще летом 2014 года работали нотариусы. После пыток людей привозили в нотариусы, и они подписывали дарственные на квартиру, на машину. Это про то, что Путин приди, Володь, как некоторые у нас тут безумные, и в Киеве некоторые сидят, да все равно, да какая разница, подумаешь, придут русские, я такой слышал от предпринимателей мелких там и так далее. Сумасшедшие, реально. Я вам больше скажу, я тогда поднимал людей, говорю, давайте что-то делать, давайте, тогда их еще было мало, давайте соберемся, выйдем, не может быть большая толпа, если мы соберемся, у них патронов не хватит, по 36 патронов в обойме не хватит у них всех нас перестрелять. Они говорят, да, это грабят богатых, нас не тронут. И что получилось? В 2014 году грабили богатых. Богатые быстро закончились, разбежались там, или перешли на их сторону. В 2015 году начали грабить средний класс. А в 2016 году грабили всех подряд. Приходили, в Красном Куте приходили, вот эта известная ситуация, там кто знает, в Красный Кут под Красным Лучом, женщина, там 2 коровы, молоко продавала. Каждый день у нее были деньги. Ее приходили, и уже до этого пришли, давай, ты нам должна каждый день отстегивать какие-то деньги. До этого дошло. Что-то мне вспоминается какие-то совсем 90-е годы, вот когда людей просто закапывали там, вот такое. То же самое фактически. И я потом говорил им людям, вы помните, я говорил в 2014, давайте остановим. Да мы же думали, что на богатых закончится. Да. Богатые просто закончились. Знаете, психология человека, Володь, что никогда на себя он не примеряет. Вот вы один из людей, вам книги надо писать. На самом деле, вот реально, я не знаю, вот у вас столько информации, не столько прям, чтобы что-то не знает кто-то, но вы это пережили, и поэтому, когда человек рассказывает такой, как вы, наверное, до кого-то все-таки дойдет, что никакая разница, не все равно, и что русский оккупант – это русский оккупант. Тем более, что вы человек, этнически, происхождение ваш папа русский, и вы это поняли, благодаря, наверное, еще Кавказу. Вот как вы думаете, кстати, вот наша нынешняя война – это продолжение кавказских войн чеченских, или как? Связаны эти вещи? Они действительно, они первые поднялись против российской оккупации. Я же только поднялись потому, что они до 10-го поколения, до 5-10-го поколения помнили, кто убил их. Резни, да. Геноцид, по сути. А у нас здесь, не знаю, вот на западе Украины, там еще помнят, действительно, они многие еще помнят. Но в средняя Украина и там на восток Украины, там уже перемешалось, и там уже... Голодомор, там замена населения. Да, замена населения произошла. Там вообще не помнят уже. Там только про пломбир, про 20 копеек говорят. Больше ни про что. Они больше ничего не помнят. Вот, к сожалению, так.
Что думаете, Володь, про то, что сейчас в стране происходит? Какие ваши мысли насчет угрозы войны, насчет вот просто все, что думаете, насчет того, что во внутренней политике происходит? Вот эта вся история с уголовным делом против Порошенко, другими историями всякими. Что вас волнует? Знаете, столько много информации с разных сторон, и я, вот насколько у меня есть то, что я, из каких источников я получаю информацию, я вижу, что все идет к тому, что нас Россия мягко принуждает запугиванием, экономическим давлением, вот этими энергетическими шантажами, войной на границах и воевыми действиями на оккупированных территориях, принуждают к федерализации, к тому, чтобы мы сдались. И я уже, если раньше мы понимали, что нас просто сейчас заставляют, чтобы признать ЛНР, ДНР, то сейчас, то, что сейчас тезисы какие звучат, сейчас у нас уже полностью федерализация. И я не знаю, уже... Я как у одного русского прочитал, но это же не он придумал, это с Кремля продиктовали. Я же знаю, кто это пишет, да, я представления имею, как кто там продался и как конфедерацию они хотят создать у нас. Даже до конфедерации Украины и Донбасса договорились, уже дописались. То есть такие идеи витают. Серьезно. То есть, для меня это оккупация, таким путем оккупация Украины, уничтожение сопротивления, уничтожение идентичности. После того, как мы это подпишем, я просто знаю, что будет. Придут бизнесмены, как пришли в Грузию, как пришли в Молдову, как пришли там в Азербайджан, придут и, да, будут стоять войска рядом, но придут эти бизнесмены и начнут просто все покупать, инвестировать и просто купят на лояльность нашу, молчание купят. И так потихонечку нас заставят Яндекс.Такси на русском языке, Яндекс.Музыка на русском такси, как это все, как сейчас уже в Грузии, сейчас уже есть. Российские туристы на русском языке, русский бизнес на русском языке, телевидение, фильмы и все. И так потихонечку не будет Украины. Не будет Украины. Насколько вы реально думаете, что такое возможно? Вот мне кажется, даже слово такое конфедерация, федерализация нельзя произнести в Верховной Раде. Ну, может быть, там ОПЗЖ зааплодирует, но остальные, даже кто может в уме там где-то пророссийские, они как-то испугаются. Это не то, что голосовать за это, но даже говорить об этом. Но у нас же уже было это при партии регионов. У нас же уже было при партии регионов. Партия регионов, она же победила на большинстве территорий Украины. Ну и что с ней? Но тогда была сила еще, которая смогла. Сейчас мы видим ключевых людей, которые являются, ну, не скрою, да, финансировали оппозицию, проукраинскую, патриотичную оппозицию. Их сейчас разгонят, запугают, посадят. И один народ, просто один народ, очень тяжело выйти. Понимаете, я 25 лет работал менеджером, я руководителем работал на разных, ну, коммерческих структурах. И я понимаю, что такое организовать что-то. Сопротивление, митинг. В любом случае нужны финансы. Просто без финансов, без организаторов, ну, люди эмоционально соберутся до обеда, потом холодно, кому-то надо детей забирать из детского садика, кто-то проголодался, все, разойдутся по домам, все. Не будет организаторов, не будет, кто будет это финансировать, поддерживать, не будет большого протеста. Все. Вы думаете, что... Ну, просто я когда думаю, вот, когда я думаю о том, что может быть у нас сейчас вот, ну, что-то массовое и так далее, я думаю, что этим тут же воспользуются русские. Тут же просто. Ну, опыт же был уже. Ну, есть, да. Есть такая особенность. То есть непонятно, как реагировать на это. Сейчас... Янукович вернется, да. Признает его легитимным. Ну, не знаю, что может произойти. И на российских штыках заведут его в Киев. Знаете, вы человек, который ничего не боится, я уверен в этом, уж точно. Но от вас такие прогнозы слушать как-то... Нет, ну я-то не боюсь, но я-то понимаю, как думает народ, обычные люди, как делают технологии работают. Я просто вот понимаю это, я понимаю, как это можно организовать.
Организовать хаос, например. Вот честно, вот было у меня несколько интервью с львовскими журналистами после моего освобождения из плена. Там пару таких было журналистов, не очень приятные мне вопросы задавали. Они говорят, вы какие-то на Донбассе не такие. Я говорю, уважаемая, дайте мне 3 чемодана с долларами, 2 КАМАЗа с автоматами и 50 российских спецназовцев. Я приеду во Львов к вам и за неделю вам сделаю Львовскую Народную Республику. Без проблем. Я знаю, я видел, как это делается. Технологии именно. Я видел эти технологии. Я завтра подойду, приеду вот с долларами на вашу эту площадь рынок, подойду к этому какому-то, кто тут подметает или мороженым торгует, или каким-то таким людям с низкой социальной позицией, и скажу, что хочешь быть завтра министром торговли? Вот тебе $2000, вот будут тебя охранять эти люди, и квартиру тебе вот у мэра заберу и поселю тебя туда. Все, я найду таких вот социальных слабых людей, создам видимость, картинку для телевидения, что это же местные, это львовские люди. Ну и плюс грубая сила, убийство. Прописка львовская. Да. И вот они тут создали революцию. Как я видел в Красном Луче, 300 человек собрались под администрацией, 300 человек. Из них половина были завезенные автобусами. И сделали картинку, что 300 человек избрали мэра за весь город. 300 человек избрали мэра, назначили новую власть. Все, это вот так делается. Но мы это видели везде, где это получилось. Вот. То, что насчет Львова, там до сих пор, кстати, живут потомки тех людей, НКВДшников, и ничего с ними не произошло. И там, да, я думаю, что да, нашлись бы и там желающие, к сожалению. Поэтому то, что может произойти в Киеве, может пройти все, что угодно. До российской границы один марш-бросок БТРа, даже не надо дозаправляться. То есть они выедут и без дозаправки доедут без проблем. Но у нас же все-таки есть армия сейчас, в отличие от 2014 года, когда она была, вот только на это одна надежда. Честно, вот это единственное, на что я надеюсь. На политику вы не рассчитываете? Нет, политика у нас какая-то она. Вы же видите, с чего началась эта новая власть. С 2019 года Ермак пытался подписать какие-то там примирения, совместные там с ЛНР, с ДНР какие-то документы подписывать от имени украинцев. Собирались же с этого начать. Но в итоге-то ничего, сколько ты не желаешь взглянуть в глаза Путину, он-то на нас смотреть ни на кого не хочет. Он же прямо сказал, что... Да, а вы посмотрите, что сейчас, вот, что Зеленский же говорит, а за нас никто не заступается. Нас принуждают мы ни к чему не можем. Почему же Зеленский хочет встретиться с Путиным? Что его принуждают. Надо встречаться один на один с Путиным и договариваться, потому что нам никто не помогает. А кто принуждает? Я прошу прощения, я что-то не слышал. Как со слов сказанных, что Меркель нам слабо помогает. Меркель раскритиковали, вы помните, тогда критиковали сильно Меркель. Макрон тоже какой-то то туда, то сюда. Все, мы остались почти один на один с Путиным, и у нас тут армия стоит, за нас сказали, что не будут воевать, санкции только включат, но вряд ли Путина санкции экономические остановят. То есть мы стоим на границе оккупации, экономическая блокада, все, нас принуждает, мы один на один с Путиным. Все, у него страх в глазах, вы же видите, у Зеленского страх в глазах уже, он боится Путина. Вы уверены, да? Я уверен, что он боится. Когда, вспомните, спросили его, что, а вдруг война? Он же, когда не по бумажечке, он же теряется. Он же говорит, а что? Такого не может быть. Не может быть. Мы будем воевать. Должны пойти воевать. Он растерялся. Вы помните мимику? Вот в последнее время риторика у президента Зеленского очень достаточно воинственная. Мы будем воевать. Министр обороны говорит, мы будем воевать. Будет воевать каждый. Это война дело каждого. И такого, что мы сдадимся, я, по крайней мере, не слышал от них. Да, никто не говорит, что во время войны мы сдадимся. Все говорят о том, что мы должны принять условия Путина, поднимается же вопрос, вынести, я боюсь принять этот вопрос, давайте вынесем на референдум, сделаем электронное голосование, тут какие-то циферки нам нарисуют. Про референдум я слышал, да. И референдум нам и по Крыму, и референдум по Донбассу, и референдум по федерализации. Мы все это сбросим на народ, нас народ избрал. И мы теперь, народ, пусть будет теперь... зачем тогда нужны политики? Вы тут сидите. Давайте уволим президента, разгоним Верховную Раду, сделаем какую-то тут казахскую раду, казахский референдум, как оно было. Казахське це б ще б непогано було. А то просто через приложение. Раз. Казахское приложение референдум. Все. Как-то так. Вы зачем нам?
Мы приняли, народ избирал вас, потому что нужны специалисты, нужны фахівці, которые в дипломатии, в юриспруденции, военной, ну, экономической, юридической. Но это не только даже фахівців богато, а те, кто берут на себя ответственность. Да. А вы, получается, мы вас избрали, вы сбросили на народ. Естественно, все, теперь... А мы при чем? Ну, у нас каждый президент. Вы приняли решение. Мы же не... Мне просто, знаете, просто учитывая все предыдущие выборы, я подчеркиваю, все, мы видим, насколько легко манипулировать обществом. Вот и все. И можно из любого человека сделать дьявола, из любого человека сделать Бога, и также в обратном направлении. Вот почему у нас так работает? Почему у нас избиратель такой впечатлительный, как будто ему 5 лет, и вот он ждет... А нам 5 лет. В историческом плане нам 5 лет. Что такое украинцы? 30 лет. Нам только 30 лет. В историческом промежутке мы маленькие-маленькие детки. Ну, в плане сознания государства, независимости. Да, мы еще живем вот тем вот постсоветская страна. Наверное. Мы постсоветская страна, разделить и поделить. Мы тут Тысячу нам дадут. Вот. Ну почему? Это очень хорошее. Вы вспомните, Юля, как купила народ. За те 2000, что она дала компенсации, 1000, а потом через этих гривен, там, через курбованцев, я не помню, что это было. Она же как она купила, сколько она купила электорат? Полстраны купила. За его же деньги. За его же деньги. Вообще, конечно, продаться за свои же деньги, это какой-то... Это только мы можем. Это только мы можем, понимаете? Это постсоветская страна. Постсоветская страна. Мы допустили большую ошибку по сравнению с Польшей. Мы недалеко были от Польши ментально, но поляки сделали когда получили независимость, они сделали полную иллюстрацию и всех поляков, коммунистов и КГБшников всех отстранили от власти. У нас коммунисты, комсомольцы, КГБшники... До сих пор. До сих пор, да. Или перекрасили, стали демократами, и до сих пор. Но там был нюанс. В Польше, когда первые свободные выборы прошли, коммунистическая партия получила 0% голосов. Их просто смели как веником просто в ведро, да? А у нас Черновол набрал 25, если мне память не изменяет, да? Ну, примерно. Четверть. 25, да. А остальное это были те же самые коммунисты, которые просто сказали, что все будет хорошо. Мы теперь хорошие коммунисты. Надо было просто им исключить их из списка избирателей, иллюстрировать, и вот тогда бы у нас действительно было все хорошо. Знаете, больше всего обидно, наверное, потому что когда крымские татары возвращались в Украину, это как раз был 89-й, моя бабушка с дедушкой, родственники все туда. 89-й, 91-й год и первые выборы. И я всегда говорю, когда спрашивают, а кто такие крымские татары? А что их там так мало? А что вот они такие там? Что у нас так мало, это вообще вопрос фашистский, но окей. Я говорю, знаете, кто такие крымские татары? Это люди, которые в 91 году проголосовали за Черновола с большинством 99% из Народный рух Украины. И как-то люди немножко умолкают, потому что для нас просто, может, тут не наша заслуга, а наша судьба такая, что русские нас не считали не то что за низших, они не считали нас за лишних, вообще совсем за лишних. Вот. Да. Спасибо большое, Володя. Я неимоверно рад, что вы пришли. Неимоверно рад. Тут вот вне студии сидит ваша супруга, Олена. Респект великий. Вот, потому что всем бы быть такими супругами, как вы с Володей. Очень рад за вас. Я уверен, несмотря на то, что вы все свои мысли о возможных плохих ситуациях сказали, я думаю, что все равно в решающий момент мы должны все-таки сплотиться, потому что это никуда не годится. То, что сейчас происходит в обществе, мне это очень не нравится. Спасибо, что пришли еще раз. Спасибо, что смотрели. Ничего больше говорить не буду. Я думаю, что всем ситуация, в принципе, понятна. Знайте только одно, что русский рейх будет разрушен. Вот помогайте в этом каналу АТР, помогайте. Давайте объединяться. Независимо от того, любишь ты, очень любишь Порошенко, не очень любишь, совсем не любишь. Вообще, что это за вопрос, как ты относишься к Порошенко? Что это за бред? Я иногда сижу в каких-то компаниях и думаю, с крыши, что ли, упали? Тут война на носу. Не в персональных дело совсем, а в Украине. Всего доброго. Смотрите АТР.